И снова здравствуйте, уважаемые самостройщики, профессиональные строители, а также все те, кто пока еще мечтает о строительстве собственного дома. С вами, как обычно, Константин, на нашем строительном канале «Строим для себя». Хочу поделиться с вами своим опытом. Иногда, ребята, так бывает, что наступает некоторая усталость от выполнения тяжелых строительно-отделочных работ. И, в общем-то, легко может так произойти, что у вас не останется ни физических, ни, самое главное, моральных сил продолжать вашу стройку. Думаю, что многие из вас удивятся, но со мной тоже так бывает. Что же делать? Откуда взять энергию, чтобы продолжить свое большое дело? Лично я знаю два способа. Первый – забросить стройку куда подальше и хорошенько отдохнуть. Второй же способ – просто разнообразить вашу тяжелую работу каким-нибудь интересным проектом, который не потребует слишком много ваших сил, но обязательно обрадует вас и вашу семью отличным результатом. Моя стройка довольно сильно затягивается, друзья. В начале этого года я собирался подарить своей семье этот камин, но кухню, как вы видите, я закончил только сейчас. Странно было бы собирать камин, не имея ни одну законченную комнату, но кухня сейчас полностью готова и представляет из себя вполне жилое помещение. Поэтому настало время посмотреть, что в этой коробке. Тут какой-то подарочек внутри. А вот и мой камин. Посмотрим, так ли классно он выглядит на самом деле, как на картинках. Хоть этот камин является декоративным, он имеет функцию обогрева. То есть потребляемая мощность этого электроприбора составляет 2,5 кВт. В инструкции уже есть установочные размеры. Тем легче будет изготовить портал для нашего камина. Деревяшки даже в выключенном состоянии очень похожи на настоящие. Интересно, как это будет выглядеть, когда мы включим камин. Пульт управления находится в удобном ящичке. Это значит, что он никогда не потеряется. Я думаю, прежде чем изготавливать портал, неплохо было бы проверить камин в работе. Паровой камин работает следующим образом. Вода наливается в кассету, с помощью испарителя происходит испарение этой воды, с помощью вентилятора пар поднимается наверх, а специальные лампы подсвечивают пар. Таким образом достигается эффект огня. Но это все в теории. Как будет на практике, сейчас проверим. Неужели зарядка происходит так просто? Настало время включать. Управлять этим камином можно двумя способами. С помощью пульта и с помощью панели управления. Это режим тлеющих углей. Даже немного страшно потрогать первый раз. А теперь самое интересное. Включаем пламя. Пламя включается не сразу. Нужно некоторое время для того, чтобы испаритель начал испарять воду, которую мы залили в кассету. А мне нравится. Пора сделать достойный портал для этой каминной топки. Каркас для камина будем собирать в этой комнате. Чтобы не испортить чистовое покрытие, рекомендую использовать гофрокартон.
чтобы вживую представить, как это будет выглядеть, разложил все на шаблоне. А ты колесики туда монтируешь? Можно, кстати. Вообще шикарно будет. Наконец-то приобрел себе просекатель. Говорят, что с помощью него удобно формировать каркас из металлического профиля. Проверим, так ли это. Удобнее всего работать по чертежу, который легко можно сделать своими руками с помощью средств 3D моделирования. В местах изгиба лучше зарезать не под 90 градусов одним резом, а небольшим треугольничком. Если делать таким образом, то проще будет сформировать изгиб под прямым углом. Первый раз пользуюсь просекателем. Сейчас посмотрим, на что он способен. В этом месте виден загнутый край. И, как видно, лист гипсокартона плотно в этом месте не встанет. Здесь будет щель. Чтобы уменьшить величину этой щели, будем распрямлять этот угол, прежде чем сгибать. Ну вот, совсем другое дело. Просекателем получилось не менее надежно, чем шурупами, но быстрее примерно в 2 раза, и можно немного сэкономить на шурупах. В этих местах будут располагаться колеса, для того, чтобы проще было передвигать камин в случае надобности. На этот профиль будет довольно сильная нагрузка. Для того, чтобы он не прогибался и выдержал, установим еще один профиль. Хочу скрепить эти 2 профиля. Просекателем сюда не подлезть, поэтому закрутим саморез.
Эта тележка получилась с большим запасом прочности. Она выдержит не только каминную топку, но также каменную облицовку, столешницу и еще что-нибудь сверху, например, телевизор. Осталось собрать портал. Немного увеличим высоту проема в большую сторону, для того чтобы камни встали без подрезки. Как всегда, у дяди Кости не обошлось без косячков. Замерив высоту стоек, я обнаружил, что эта стойка короче всех остальных на 5 мм. Из-за этого сверху не получается плоскость и трудно будет установить столешницу. Вилли. Хорошая ты собака. Хорошая собака.
У некоторых моих знакомых есть камин, а у некоторых его нет. Общаясь с теми и с другими, я пришел к интересному выводу. У кого нет камина, тот о нем мечтает. У кого камин есть, как правило, им не пользуются. Я, ребята, считаю, что частный дом без камина это не то, о чем я мечтал. И первое, о чем я подумал, это настоящий дровяной камин. Да, дровяной камин это, конечно, здорово. Однако я считаю, что у него есть несколько важных недостатков. Дровяной камин требует настоящей печной трубы. Дровяной камин – это, по сути дела, печь. В топке дровяного камина сгорают дрова. Для того, чтобы создавалась тяга и продукты сгорания выходили наружу, требуется полноценный дымоход. Неправильное использование камина легко может привести к пожару и, возможно, даже к отравлению угарным газом. Также придется потратить немало средств для монтажа полноценного дымохода. Но есть также и другие варианты. Это газовый камин и камин на экотопливе. Газовый тоже требует дымохода и в случае утечки газа может привести к пожару. А вот камин на экотопливе сначала показался мне довольно интересной идеей. Это небольшая кассета, куда заливается специальное топливо. При сгорании это топливо не выделяет вредных веществ и не требует дымохода. В общем-то, я уже начал выбирать себе такой камин, но в процессе выбора я узнал про два фактора, о которых обычно умалчивают продавцы этих самых каминов. Первое. Очень высокая стоимость экологичного топлива. Литр качественного экотоплива стоит около 500 рублей. И сгорает оно за несколько часов. Но есть еще один очень важный недостаток. Если в кассете у вас осталось несожженное топливо, то оно будет испаряться, и вы всем этим будете дышать. При всем, что это уже далеко не безвредно. Все производители таких каминов обязательно указывают на то, что необходимо обеспечить хорошую вентиляцию. И это делается как раз для того, чтобы обезопасить себя и свою семью от отравления экотопливом, которое может испаряться, когда не происходит горение. Остался вариант электрокамина. Специально потратил некоторое время, посещая специализированные магазины. И среди большого количества электрокаминов я не смог найти ни один вариант, который бы понравился мне. То есть основной недостаток электрокамина – это довольно слабая имитация. Я уже направился к выходу, когда увидел один небольшой камин. Мое внимание сразу привлекло наличие огня и дыма. Пламя, угли и дым выглядели очень натуральными. Продавец рассказал мне, что это новинка. Называется это паровой камин. В специальную кассету наливается вода. Эта вода подогревается, парогенератор превращает ее в пар, а специальные лампы подсвечивают этот пар снизу. Но кроме этого есть еще несколько важных положительных моментов. Камин работает как увлажнитель, вам не придется беспокоиться о пожарной опасности данного устройства. Камин становится мобильным, если он надоел вам в одном месте, вы легко можете переместить его в другое. Портал можно собрать практически из любого материала, даже из картона. Ну и последнее. В качестве топлива можно использовать обычную фильтрованную воду. Для себя я приобрел камин компании Alex Bauman. Особенно приятно мне было узнать, что это российская компания, которая производит камины уже много лет. Для тех, кому понравился этот камин, есть отличная новость. Вы его сможете приобрести напрямую у производителя со скидкой 20% по кодовому слову «Мой камин» от Alex Bauman. Ссылку на магазин я укажу в описании. Ребята любят часто проводить акции и делать скидки своим клиентам. Вот и все, друзья, чем я хотел сегодня с вами поделиться. Если вы захотите собрать портал для вашего камина своими руками, теперь вы знаете, как это можно сделать. Но это, конечно, не готовые изделия. В следующей серии будем отделывать портал камина с помощью натурального камня, который называется золотолит. Ну и, конечно, такая столешница из ДСП будет смотреться слишком просто. Нужно придумать, из чего бы сделать достойную столешницу. Ну и мне самому очень интересно, как будет выглядеть конечный результат. Поэтому не пропустите следующую серию. Надеюсь, я старался не напрасно. Не забывайте отдыхать от вашей стройки и радовать себя. Желаю вам строительных и творческих успехов.
С вами, как обычно, был Константин на нашем строительном канале «Строим для себя». До новых встреч и пока! Че, ужасный ротвейлер, Настя? Нет. Хрюк-хрюк? Но он что-то лететь не может. Ну, потому что он птенец. Он еще летать У не него умеет. хвостик, конечно. Он пытается научиться, видишь? Полежи, успокойся, малыш. Птенец. Сороки. Его надо будет отпустить. Он научится летать. Будешь плохо себя вести, станешь курой гриль. Я бы его накормил и отпустил. На, червяка, дурак. Во. Ну, наконец-то. Еще есть. Смотри, смотри. О! Отпустили? Да, Туда же где взяли? да. Он оказался селедком. Чего он? Селедка. Это те, кто... В общем, сороки, они отпускают своих птенцов на землю, 2 дня учат их там летать, кормят, поют, потом они улетают. То есть хорошо. Их надо в первый день отпустить, да. Мы его выпустили и купили в качестве компенсации фрутоняню мясное пюре. И там выложили его этим сорокам. Они его так ждали, они так кричали, Серьезно? они над нами кружили. Правда? Если вам понравилась эта серия, то приглашаю вас посмотреть и оценить другие видео, чтобы узнать, как любой мужик своими руками может построить себе дом. Чтобы помочь развитию идеи самостроя, порекомендуйте, пожалуйста, этот ролик тем, кто строит себе дом, либо тем, кто пока только мечтает о строительстве собственного дома. Желаю вам строительных успехов!